Не миновала непогода и Киев. Столицу снегом засыпало со вчерашнего вечера. С утра на дорогах буксовали и стояли в пробках автомобили. Пешеходы с трудом пробирались по нерасчищенным тротуарам. Многие опаздывали на работу. Общественный транспорт отставал от графиков. Удалось ли столичным коммунальникам справиться с первым масштабным снегопадом этой зимы в Киеве и какова ситуация в городе сейчас? Уже готова рассказать корреспондент событий Елена Гончаренко. Елена, хватило ли техники и людей, чтобы очистить город от снега? Да, Виталий, с утра на столицу обрушился интенсивный снегопад, однако к вечеру погода в Киеве стабилизировалась. Могу сказать, что сейчас киевские дороги относительно свободны, пробок нет, есть только небольшие в центре города. Вероятнее всего помогло то, что у большинства киевлян сегодня выходной день, поэтому многие просто не выезжали в город. До обеда дороги, в общем-то, нормальные, я считаю. До обеда каша на дорогах, толстый слой снега, вот и все. После обеда сейчас центральные дороги, в принципе, нормальные. Днем были большие очереди на общественных остановках, многие люди опаздывали на работу, а к вечеру коммунальщикам все-таки удалось расчистить киевские дороги. Могу сказать, что за информацией Киевавтодора на улицы столицы выехали около 300 единиц снегоуборочной техники. За несколько часов мы увидели одну машину, трактор, он расчищал снег уже на тротуарах столицы. Нормы, снег убирается, в принципе. Так что, оснований для паники никаких нет. Городская служба работает. У нас даже во дворе сегодня был трактор. По Ванде Василевской в каждый двор заезжали. Так что нормально. Может, в некоторых местах, там где-то на окраинах оно и сложнее. То, на что обращают внимание киевляне, так это то, что снег до сих пор не расчистили на общественных остановках. Ви бачите, що незручно. А на сходу особливо незручно. Чистять. Але що сніг чудово. Тут почищено, а сніг весь час падає. Сейчас снегопад в Киеве прекратился, но за информацией синоптиков, уже завтра в Киеве будет снежить, поэтому коммунальщикам будет чем заняться. Виталий? Спасибо. Корреспондент событий Елена Гончаренко наблюдала, как борются с последствиями метели в Киеве.